мы не спали, мы там не ели. Было очень много работы. К сожалению, ситуация в городе у нас не затекает, продолжаются обстрелы. Танцуем на могиле Путина. И мы углубимся во все детали. То есть, мы победили. Мы помогаем более пяти тысячам людей. Это рассказывает? Безоговорочная победа. Топове запроси були. Зустрічають соб'ятнями, говорять на наші спасі. Як я можу думати і починають дурними і приході в гуру. Наразім ти руки займати. Ми молодіжна рада Харкова. До ранку 24 лютого у нас було мирне щасливе життя, в якому ми створювали масштабні проекти для харків'ян. Розвивали місто та молодь разом. Але в одну мить наше життя кардинально змінилось. Російські війська почали гатити по нашому місту та країні з усіх видів зброї. На даний час бомбами та ракетами вони зруйнували понад три тисячі будинків у Харкові. Сотні тисяч людей були змушені виїхати з міста. Багатьом з них вже немає куди повернутись. А десятки тисяч зараз потребують нашої допомоги. Ми велика волонтерська організація з командою понад 100 людей. З першого дня війни ми скерували свої зусилля на допомогу найменш захищеним верствам населення. Організували доставку дитячого харчування, підгузків, ліків та продуктів харчування. Далі лише частина нашої щоденної роботи. В рамках своєї волонтерської діяльності багато чим займаєшся. Насправді, перше – це координую городскую линию 1535 с закрытием заявок. Это та линия, которая знает, наверное, каждый пенсионер, когда он обращается с совершенно разными запросами продукты, лекарства, и даже матери, иногда обращается с запросом на детское питание. А Моя задача поиск ресурсов на закрытие этой линии, то есть это как от продуктов для того, чтобы бабульки получали продуктовые наборы, там, которые состоят там, из разных частей, там, вода, картошка, крупа, так и поиск финансирования для того, чтобы было топливо для водителей, для того, чтобы там, адресная эта бабулька получала помощь, потому что для нас там, это важно, чтобы люди, которые там, не тяжело перемещаются, не могут ходить, получали именно адрес на свою вот, доставку также сейчас вместе с э, другими организациями запустили другими организациями, там волонтерская Макса Бурцева, Я спасен, э, Дмитрия Ложенко запустили историю с э, разбором завалов и подготовкой э, подвалов в качестве бомбоубежищ. Важная история, потому что, к сожалению, ситуация в городе у нас не затекает, у нас продолжаются обстрелы, да, и нужно, чтобы у людей в доме были места, куда они могут спрятаться, чтобы эти места были комфортные, да, потому что достаточно, достаточно большой объем работы предстоит от того, чтобы очистить от строительного мусора, для того, чтобы полностью там покрасить стены, завести матрасы, провести свет, чтобы взять такой полноценную классную историю. Сейчас вот работаем над тем, чтобы законсервировать садик, чтобы мы полностью тоже взяли этот объект под ключ, убираем строительный мусор, пилим дерево, которое упало, демонтируем окна и зашиваем ДСП для того, чтобы когда настанет мирное время, этот объект можно было легко реставрировать чтобы разные нежелательные элементы да, не разворовывали этот садик. Меня зовут Чикирякин Кирилл. На протяжении последних четырех месяцев я занимаюсь устраиванием определенных процессов, по... связанных с гуманитарной помощью жителям нашего города. Изначально это все началось с детского питания. Мы поняли, что это там одна из самых больших. Боли города ну скажем, это, это, это наверное это была не самая большая боль но это там та боль с которой мы столкнулись первые а, и мы выстроили систему обслуживания города в плане там адресной доставки детского питания то есть это мы начали искать гуманитарное детское питание оно начало приезжать а, мы начали выстраивать там форму с, с, сбора заявок систему логистики систему обработки этих заявок а, потому что ну, там, для кого-то детское питание – это там, всего лишь детское питание, то есть это какое-то обобщенное понятие. А, связывался оператор, уточнял, какое именно питание там, а, для аллергиков, не для аллергиков, а, с переносимостью лактозы, непереносимостью лактозы. А, дальше к этому добавилось второе направление – это направление медицины. То есть мы поняли, что кроме того, что необходимо обеспечивать детей детским питанием, есть еще запрос на детскую медицину. И мы открыли полноценный аптечный пункт. У нас там поначалу работало... Ну, поначалу потому что ну, было очень-очень много заявок. Мы старались максимально быстро систематизировать все процессы. Поэтому там работало 5 фармацевтов. Они собирали тоже детские заказы на детскую медицину. После этого мы открыли направление продовольственное. То есть мы начали еще делать продовольственные наборы. Дальше, понятное дело, добавилось направление там, взрослой какой-то медицины. То есть мы начали еще адресно доставлять э, медикаменты для взрослых жителей нашего города. Ну, вот как-то вот, как -то так. То есть там добавилось там, еще там, распространение гигиенических наборов, там, э, потом э, матрасов, э, спальных всяких комплектов. Э, мы начали обеспечивать общежитие которые переселили людей, которые жили в метро. То есть мы довозим им горячие обеды, мы обеспечиваем их гигиеной, мы обеспечиваем их там, опять же, теми же там постельными наборами, едой. В общем, как-то так. Наша самая главная задача, наверное, то, что люди поняли, люди, которые нуждаются, они почувствовали и поняли, что они не одни и есть кому им помочь. Всем привет, я Никита, один управляющий одного из наших складов. Тут наша команда формирует заказы на детское питание, продовольственные наборы. Наши фармацевты формируют заказы на взрослые и детские медикаменты. Еженедельно мы помогаем более пяти тысячам людей, поэтому вместе с командой мы решили построить навес рядом с нашим офисом во дворе, чтобы хранить все большее количество гуманитарной помощи. Да, раз вышла полная арка, забитая картонными коробками, и я решила, что я буду им помогать. Потому что ребятам было некогда. Все. И чтобы дурные мысли в голову не приходили. Я вообще уезжаю из дому в 6 утра. Нянечила внука. Выхожу, машин полно. В это время всегда пустой город. А это была очередь за бензином до самого моста. И это было очень, думаю, что такое. Пока дочка. Но дочка у меня уехала еще рано, еще до войны за неделю. Сезон, созвон, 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 поехать куда-то попить кофе для того, чтобы выдохнуть и поехать на стройку и дальше созваниваться. Созваниваться с фондами, созваниваться либо встречаться. А иногда, иногда бывают встречи, но ну, поскольку большинство тех, кто помогает ресурсно, да, это там зарубежные фонды, либо все украинские компании, да, все равно это все проходит либо в телефонных разговорах, либо в Zoom. Сколько у тебя телефонных звонков? Ну, больше ста точно. А сколько денег ты регулярно закидываешь на счет? Или у тебя без лимит просто по определению? У, меня без, у меня без лимит определили, да, потому, потому что так было бы очень тяжело это все. Но ну, он начинается, ну когда в 8, когда 7, когда в 6. То есть в зависимости от задач. То есть, то есть в зависимости от того там, что я понимаю, мне нужно делать, и сколько мне нужно времени, например, для того, чтобы это там, спланировать, а это планировали вечером. Ну, это, это очень редко. Или там рано утром. Да, ну, там, рано утром я там просыпаюсь в 6-7. Uh, иногда могу поспать подольше. Uh, но ну, обычно, да, это, там 7 утра. Я просыпаюсь, я смотрю там, что кто за ночь, кто меня пытался побеспокоить, но у него не получилось. Uh, как там, пытаюсь планировать свой день, но никогда такого еще не было, чтобы вот, день, который был спланирован, он прошел именно так, как был спланирован изначально. Uh, все, выезжаю в город, и, там, приезжаю в офис, uh, на склад и там, вопросы там в чем-то синхронизируемся все уезжают это какие-то встречи это какие-то созвоны это там, больше всего времени я там провожу с димой потому что там, там, там важно находиться в каком-то информационном поле произошла какая-то ротация я не знаю и появился человек который там полноценно на себя взял эту работу поэтому там у меня свободного времени появилось больше и это тоже очень круто В целом род занятий довольно примитивный, но тем не менее от этого он не перестает быть полезным. В основном приходят люди как по заявкам, так и не по заявкам. Мы предусматриваем вообще любой вариант, но, тем не менее, некоторым приходится и отказывать для более широкого распределения имеющихся ресурсов. Конечно, это очень круто помогать людям. Ты приходишь, ты видишь, как они радуются, они благодарят тебе за помощь. Это как бы придает энергию для того, чтобы в целом двигаться дальше, делать что-то дальше. Это как бы стимулирует, помогает. В целом, ну, работа морально скорее сложная, потому что каждый день ты идешь, ты это делаешь на чистом энтузиазме, а его иногда и не хватает. То есть в остальном все круто. Надеюсь, прорвемся. Все будет в Украине. Мы занимаемся распределением продуктов питания, полученных от международных организаций, просто людей. Наша команда сформировалась с первых дней и до сих пор продолжает свою миссию. Мы собираем продуктовые наборы из разных товаров, которые потом адресно доставляются людям. И пирожки, и вареники, все им делала, я крошку делала, я им все делала. С чем я занимаюсь? Я за старшего куда пошлют? Я все делаю. Нужно? Нету грузчика. И машины помогаю разрушать. Убираю в них. Говорю, если нету никого, мы ящики, которые полегче, я могу, я выгружаю каждый день, как праздник. Запоминающие только посетители. Ну, там э, была заявочка, там отвезти пакеты. Но у нас, грубо говоря, в нашей, в нашем информационном поле, да, там в нашей терминологии, отвезти куда-то какие-то пакеты, ну, как правило, подразумевается отвезти э, пакеты, наполненные едой, да? но казалось нет и э, мы там одну достаточно серьезную организацию э, мы им просто дали 100 пустых пакетов да то есть ну а там как бы там просто водитель приехал забрать этот пакет ну и потом нам как бы позвонили спросили а как так почему а так получилось зачем нам пустые пакеты что в них складывать не, на ситуации на самом много, на самом деле много, очень много смешных историй. Ну, оно, оно в потоке, как бы, ты этого не замечаешь, потому что я понимаю, что там их будет дальше столько же. То есть ну, ты живешь сегодняшним днем. Ты живешь сегодняшним, завтрашним днем. У тебя каждый день он там чем-то насыщен, чем-то наполнен а, и как-то так. Дома но уже с ожиданием того, что что-то что -то будет. И проснулся, как и все, думаю, жители от э, выстрелов, которые поразили, поразили Украину, ну, и, и Харьков в том числе в этот момент. Так, Это классные люди, которые окружают, э, и эмоции от этих благодарных людей, которым ты помогаешь. Это когда ты приходишь для того, чтобы сделать садик, и тебе воспитательница садика встречается с объятиями и говорит, вы наши спасители, спасибо вам большое. Ну, ребята, вам же тяжело, вы на бензин тратите, у нас же уже пенсия есть, мы, в принципе, как-то можем организоваться сами своим. Вот это вот классное чувство, что ты, твоя деятельность находит отклик, и что есть люди, которые у нас думают и относятся как-то к тебе с благодарностью. В этой комнате у нас детское питание, мы выдаем людям, приходят хорошие люди, мы рады давать им улыбки, эмоции. Я прихожу сюда в 8-9 утра, пакую коробки, приходят люди, по заявкам мы им выдаем питание. Пире. Чаще всего просят малютку или нан. Приходят, смотрят на обувь, печенье берут постоянно, фруктовое пюре. Любят все помацать. Это помещение хорошо знаю, я всех знаю, от начала до конца, кто, что там было. Потому что я в свое время там убирала. Это года три назад. Чего вас не было, я там убирала. Я много могу. Кто в каком кабинете сидел? Я расскажу. Просто у меня в этом доме муж и родился, и вырос, и мы тут поженились с ним. Тут он и умер в этом доме. Так что после войны. А я не знаю, что делать. Это... Я не могу, чтобы дома сидеть. Как я могу... Дома сидишь, начинают дурные мысли приходить в голову. Надо чем-то руки занимать, чтобы я между ними кручусь и как будто меня как... И я молодею с ними и меня жизнь вливается. А после войны не знаю. Буду, куда они туда, я буду я хвостиком за ними бегать. Никита сказал, меня никуда не бросит. Здесь я занимаюсь приемом людей, выдаю им лекарства по запросу, иногда даю ценные советы относительно того или иного назначения. А попала, ну так вот, вот надо было что-то делать. Надо было что-то делать. В чате моей работы была объява, что нужны фармацевты или врачи по адресу, по данному адресу. Я позвонила, но обратной связи не случилось. А потом я узнала, что здесь уже работают мои коллеги, и они меня заангажировали, да. Не знаю, разные люди. Люди, которые... Люди со страхом, что, ну, что они останутся без лекарств. То есть они, по сути, остались без лекарств, бабушки и дедушки, потому что, в принципе, людям, у которых артериальная гипертензия, надо пожизненно принимать лекарства, людям, у которых э, сердечные проблемы, надо пожизненно принимать лекарства, ну и так далее. А мы им выдавали по одной облаточке, по 10 таблеточек, потому что надо было на всех поделить. Сейчас в команде у нас, в общем, наверное, около 80 человек. Нет, это даже больше, ну, около 100. Больше 100 человек. Ну там продуктами мы обеспечиваем порядка 5000 человек в неделю. Ну, это адресная доставка фотоводственных наборов. Детского питания там, я думаю, что там около 600-700 заявок в неделю. И ну, медикаменты там около 300-400 доставок в неделю мы делаем. Ну это такое, это, то есть это критичные люди, которым действительно там нужны медикаменты. Мы не разводим медикаменты всем подряд. Нет. У нас есть там какие-то люди на обеспечении по медикаментам. Есть там ну, какие-то заявки, которые мы отбираем и понимаем, что человеку действительно нужна помощь. Я не знаю, ну, там, если брать в расчет общежития, то в общежитиях, там, которые мы обеспечиваем в общей сложности, живет, ну, наверное, там около тысячи человек по всем общежитиям. То есть, ну, еще мы их обеспечиваем Иду в лес на природу, лягу и буду отдыхать Буду с него отдыхать, но уже после бани, примерно. Пожелание, чтобы все это побыстрее закончилось И мирного было всем нам Здесь работал мой друг, который сейчас здесь уже не работает Он здесь работал с апреля, но ему надо было уехать И надо было взять кого-то на замену Ну, я же давно уже говорила, что хочу помогать и он попросил взять меня. Меня не хотели брать, потому что нужен был мальчик. Да, но меня взяли. Да, и вот я здесь уже работаю где-то полтора месяца. Сначала ездила сюда на велосипеде, на папином. Мы приходим, вообще должны приходить в 9 часов и работаем где-то до 4, если можем сделать быстрее, доделываем быстрее уходим немного раньше. Как-то так. Да, я в 7 утра должна встать, чуть-чуть поубирать, поподметать возле двора, повыносить им мусор. И потом они начинают сползать. Все, я уже домой не захожу. Прихожу, коты на меня такие болты кто пришел, кто пришел? А мандарины нам привозили, яблоки. Мы даже раздавали не только детям, но и кто проходил, всех заманивали, всем раздавали. Даже недавно кто-то пришел, говорит, а мандарины у вас есть. Я говорю, и извините, мандариновая ручка еще не выросла. Ничего, у нас хорошие продукты привозили, не только это. Детская хорошая, игрушки хорошие, кроме своих вещей. Это табу. Сейчас лучше с жизнью, а не с медикаментами. На тот этапе было очень много разной гуманитарки. Больше это были, конечно, ориентация, наверное, на армию, нежели на мирное население. Я не могу, я так. Я не могу сказать, больше ли каких-то препаратов. Я просто могу сказать, что люди стали поспокойнее, их приходит меньше. Их приходит меньше, и работа налажена так, что мы просто адресно отправляем бабушкам, а молодежь для детей приходят и берут онлайн. Более организованная работа, просто спокойнее и легче работать стало. А насчет медикаментов, что есть, даем, чего нет, говорим, ну, извините, угу. в аптеку. Работа изначально была чисто, скажем так, самоспасение, потому что у тебя нет ни времени, ни, ни возможности не думать о политической обстановке, о войне и о своих собственных проблемах. То есть все, копошился в коробочках, в лекарствах, отдавал людям, что-то принимал и ни о чем больше не думал, был занят. Ну и все, и так проходил день. И так прошел не один месяц. В самом начале, если честно, март-апрель, Шокировали немножечко детские заказы, потому что самое популярное лекарство были э, Дентокинт для прорезывания зубов, да, mm -hmm. и Эспумизан, Боботик, то есть от колики, от младенческой колики, то есть самое популярные лекарства, и мамы просто не знают, э, что без этих лекарств, в принципе, можно выжить спокойно. Mm -hmm. Вот это вот меня, как говорится, как врача-педиатра, меня немножечко, я была как бы, ну, скажем так, жизненно необходимые другие лекарства. Я была, то есть, а это топовые запросы были. А, и еще крем под памперс. Мы, оказывается, хорошо живем. Мы не представляем, как можно вырастить ребенка без памперса. И нам очень нужен судокрем под памперс. Пока война. А там я не знаю. То есть моя работа параллельна. Она онлайн. Она не такая систематическая, как бы как была в мирное время. То есть ее можно, в общем-то, совмещать. Угу. Правда, плохо получается, но можно. Сейчас я в отпуске, а дальше будет видно. Посоветовала, что я да. не падать духом и не слушать, что рассказывают в очередях. Я раз постояла очередь, я говорю, я больше никуда не пойду в очередь. Потому что я прибила по очереди до того, как что-то купила, и половину после того, как купила. Не слушать у нас всегда будет все хорошо. Всегда. Мы будем жить на Украине и в своем любимом Харькове. Была жажда обниматься, обниматься с сотрудниками, хотя ты их видел неделю назад, еще с кем-то это. Сейчас пропала острота момента, и я сотрудников уже видела, такого, чтобы бросаться к ним на шею, наверное, не буду. Порадуюсь обзванивать, может быть, кричать буду. А как такового плана нет? Есть там можно их назвать гипотезами. Да, то есть есть там, опять же, плана нет, потому что ты не понимаешь, как дальше будет развиваться эта история. То есть будет хуже, будет лучше. На основании того, что ты там можешь что-то предполагать, ты как-то можешь что-то выстраивать. То есть и понимать, что там это более приоритетно, это менее приоритетно, это важно делать, это не важно делать, это произойдет или это не произойдет. То есть это, это просто набор вероятностей. Ну, расход в день у нас, наверное, где-то, наверное, тонны 3-4, может быть, ну, там до 5 тонн гуманитарки в день у нас расход. Ну, я беру там общую там, то есть это и фасовка продовольственных наборов, и детское питание, то есть, ну, и какие-то там частные заявки, там, по типу, кому-то нужна только гигиена или кому-то нужны только продукты, то есть, ну, общее там, да, 3-4, ну, 3-5. Так, для начала давайте с вами определимся, что есть окончание войны. Для меня факт окончания войны ну, это, наверное, когда... Об этом там не будут писать, я думаю. То есть об этом ты нигде не прочитаешь. То есть там, ура, война закончилась. Это в первую очередь ты поймешь по людям, которые тебя окружают. По их спокойствию, по их там... Потому что ты поймешь, ты увидишь, что они начинают выстраивать какие-то планы, они начинают там жить, как пытаться жить как раньше. То есть, когда твое окружение покажет тебе, что война для них как-то заканчивается или заканчивается, Тогда, наверное, и ты начнешь в это верить. Когда ты начнешь в это верить, ты ну, там, начнешь строить полноценные планы. Да? Я в любом случае, там, наверное, отдохну. Наверное, отдохну, потому что ну, там, первые два месяца работы это ну, был просто... Это был тьма. То есть мы не спали, мы там не ели. Ну, было очень много работы. Это было реально тяжело. То есть последние два месяца э, реально полегче. Реально полегче. То есть ну, там, все систематизировано, все работает как часы, э, есть достаточное количество людей, люди там, находятся с тобой в одном информационном поле. Э, и за счет этого как бы, вся система работает, и там, основная задача э, эту систему там, поддерживать ее жизнедеятельность, э, как-то там направлять стратегически развивать. Э, все. Приветствую вас на одном из наших складов, где мы храним груз и формируем продуктовый набор для оказания гуманитарной помощи людям. Сейчас я подробно расскажу о том, какие все-таки процессы происходят на этом складе, и мы углубимся во все детали. На этом складе мы принимаем большие грузы. Также у нас есть команда волонтеров, которые часть этого груза формируют продуктовые наборы, которые в дальнейшем отправляются по адресной доставке всем нуждающимся и пострадавшим в ходе российской агрессии на территории Украины. Самый забавный случай в одной из поставок у нас было два вибратора. Огромное спасибо. В нашей компании я занимаюсь логистикой, перевозкой грузов, организацией снабжения ГСМ. Зовут меня Евгений Витальевич. В нашей компании дядя Женя. До войны разным служил в милиции. Потом занимал административно-хозяйственные должности в разных организациях. Был председателем правления завода «Поршень». Каждый день у нас что-то новое, запоминающееся и хорошее. Самое настораживающее – это, например, езда между взрывами мин по Московскому проспекту. Вот. Это отправка продуктов питания и медикаментов 6-го отделения «Новой почты» в тот момент, когда там прилетают всякие разные русские снаряды. С этой стороны мы, а с той стороны люди уже полегли. Поэтому масса впечатлений самое локальное первое действие – поцелую любимого руководителя Чекирякина Кирилла Витальевича. и скажу, мы победили. Ну и потом всех остальных. Когда военные действия на территории Украины подойдут к концу, я надеюсь, что я вернусь в своей деятельности в качестве фотографа и буду приносить радость людям. Работа действительно очень тяжелая, наши волонтеры стараются. Сейчас час 20. Ми завезли її до уже на дві три локації. Кожної секунди наша країна бореться заради перемоги. Допомагайте Харкову та Україні зараз. Ми віримо, що все буде Україна.